Последний вышел! Последний вышел! Последний Последний вышел! Жестко То есть они могут прописать. И несколько военных с ними. Они, получается, одного жителя нескольких, положили на землю. Немножечко поправлю. Два только шло именно по дороге по этой. Еще, еще три по полю шли. А, ну, то есть два по дороге и три по полю. И местных жителей несколько человек положили на землю лицом, хотя они были без оружия и полностью безоружные. Вот. После этого военные там остальных стали прогонять. Забрались продукты питания все с блокпоста, то есть, которые приносили для ребят, которые здесь дежурят. То есть, что говорит, что украинская армия не доедает и голодает. Вот. И после этого они с продуктами питания ушли в расположение своих частей на этих БТРах. Ну, побыли здесь некоторое время, после этого уехали. Еще утром. В... А, перед в этим, перед, перед тем, как приехать сюда? селе, здесь недалеко, Христище, они, получается, украинские военные застрелили одного мирного молодого парня. Одного, молодого парня, парня и одного парня ранили. Тоже они были безоружные. По каким причинам они, то есть по, свой, по, собственному произволу решили их ранить или убить. То есть, или убить, ну, одного убили, одного ранили. Вот сейчас, перед тем, как они уходили, местные жители, они просто подпалили покрышки и отошли. Поэтому тут как бы, мы сгоревший блокпост. Да, сейчас готовятся работы по восстановлению постов, будут привезены бетонные плиты, и блокпост будет восстановлен. Ну, будет более покрепче, посерьезнее. Да, хорошо. на соседнем, тут ребята-журналисты были на соседнем блокпосту, на котором тоже замечены следы с перестрелки, но без жертв. На соседнем блокпосту без жертв. Вот. Ну, То есть, пока да. на этот момент все. Да. Будем держать вас в курсе событий. Да, все, до, до связи.